Да, как ничего не клюет, нахуй. Я кому-то люлей дам, выкину за борта. Этот вечно орёт на меня постоянно. Заебали, наклоняйся в ту сторону, говорю. Ебать, Сам лёг, как сидит. Я то больше наклонился в эту сторону. Удочки вверх торчали, блядь. Какие? Красиво? Да заебись. Вот и все, что ты поймал, красоту. Вот он вертится и лодка вертится.